Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня буду делать еще одно украшение к Новому году. Это мы решили сделать камин. Купил пеноплекс, это пятерочка. Сейчас его разрежу. Получается, здесь будет 30 сантиметров, там 28,5. Это будет крышка и низ. И купил еще пеноплекс двойка. Склеили его вместе. С него сделаем лицевую заднюю часть и боковые стенки. Сейчас буду показывать, как будет дальше. Так, большой лист разметил, получается, отсюда 255 миллиметров и отсюда 255 миллиметров. Сейчас будем отрезать. Сначала отсюда так разрез, потом так разрез. Это остается будет лицевая часть. Итак, получается, два листа так делаем. Вот такой камин получается. Все, он крепкий стал, склеился. Сейчас приклею верхнюю и нижнюю крышку. Потом подсохнет и буду отрисовывать кирпичики и паяльником потом прорисовывать эти кирпичики. И покраска. Итак, разрисовал кирпичики полностью со всех сторон. Изнутри тоже у нас все будет кирпичная кладка. Ну, кроме задней крышки, конечно. Сначала сделаю паяльником кирпичики, потом приклеим низ и верх. Так, пробовал потоньше паяльник брал и вот потолще. Такой вот результат получился. Теперь просто дети разрисовали сверху тоньше, снизу толще. Ну, будем толстый брать, потому что он смотрится получше. Сейчас паяльником все прорисую. Посмотрим, что получится. Вот такая вот красота получилась. Довольно быстро паяльником получается это все прорисовывать.
И внутри до самого верха сделал. Попробовал первым слоем покрасить. Получается не очень, конечно. Не перекрывает вообще. Сейчас подсохнет, потом второй слой попробуем, может он уже будет получше. Сюда вот плинтус приклеил потолочный. Как он-то правильно называется? Пока подсыхает. Вот такую краску брал. Ну, такая краска не очень, конечно, ложится. Так, ну и приклеивал, все склеил вот на такой клей. Ну, он просто был у меня на такой монтажный. Клей приклеил. Предварительно все еще растворительно прошелся, ну, стер защитный верхний слой, потому что он такой глянцевый и краска вообще расплывалась. Начало лучше, конечно, ложиться. Ну, может, второй слой она все равно перекроет, может быть, будет третий еще слой, не знаю. Ну, пока как-то так получается, мне не очень нравится. Пока я был в командировке, камин докрасили, уже поставила жена. Получается, 3 слоя мы сделали краски. Краска не очень надо было, может, какой-то другой красить. Часики висят, елочку уже установили. Вот такая вот красота получилась. Все, всех с наступающим Новым годом. Всего хорошего в Новом году. Пока-пока.